петухи у нас запели, про весну красну возвестили. А мы масленицу встречаем, зиму провожаем, весну красну закликаем. Праздник Масленица – один из любимейших праздников ребят и взрослых нашего дворца. Он на протяжении 32 лет объединяет педагогов, воспитанников и родителей разных детских объединений. Готовясь к празднику, для каждого находилось дело по душе и по интересам. Одни продумывали игровые площадки и их оформление. Другие готовили сувениры и поделки. Третьи разучивали народные песни, танцы, становились героями театрализованного представления. Открывайте ворота! Масленица пришла! И сегодня, сохраняя лучшие традиции празднования Масленицы на Руси и опыт проведения праздника прошлых лет, народное гуляние «Масленица» – это яркое театрализованное представление. Интересные мастер-классы и увлекательные игровые площадки. Хорошее настроение и незабываемое впечатление. Много добрых и славных праздников нам досталось от старины. По традиции наших предков, зиму мы проводить должны. Прощай, Масленица, прощай, Широкая! Гори, гори ясно, чтобы не погасло! Свои права весна вступай, природой править начинай! Прощай, Масленица, гори, гори ясно, чтобы не погасло, чтобы все метели разом улетели. Масленицу мы проводили и прощения просили, и теперь на целый год счастье в доме нашем ждет. Вдоволь мы повеселились, с вами гости подружились. Праздник вы в душе храните, друг другу радость лишь дарите. Каждый день добром встречайте. Да нас почаще вспоминайте.